Всем привет, это Mitsubishi Charisma. Хочу поменять рубашку на тросики газа. Заказал вот рубашку на Озоне. Вот мой тросик. Вот я его достал. Вот здесь вот он у меня уже поплавился. Говорят, что можно рубашку поменять и будет тросик как новый, мягенький такой. Единственный вопрос — это бабышка. Вот она, бабышка. Но ее можно откусить, потом взять кусочек деревяшки, просверлить и туда налить припой или свинец. Ну, если вам интересно, в следующее видео запишу, как у меня это получилось и вообще будет ли он мягкий. Всем спасибо.